Друзья, скрипит рулевая колонка на Kia Optima. Если у вас так же, тогда значит это случай 1 на миллион. Слушаем. Такое ощущение, как будто скрипит где-то в пластмассе. И что не делаешь, ничего не помогает. Особенно это в холодную погоду. Как будто где-то здесь. Порядком так надоело. Но причина более чем проста. Вот это. Чуть-чуть опускаем ниже. И все. Напряжения на пластмассе уже нету, и она не скрипит. Так что если у вас была такая проблема, в первую очередь постарайтесь поднять, опустить вот этот рычаг, рулевую колонку, и вы поймете, что это была проблема в ней. Пользуйтесь на здоровье. Случай 1 на миллион.